Перше питання, воно стосується ситуації, ситуації, коли людину зупиняють на вулиці. Питання російською мовою було написано, тому е, читаю. Значить. Е, ситуація така: Старші групи повіщають, предлагають предлагати в ТЦК. З цієї цілі виписується повістка. Да, действительно, у нас идет постановление, есть постановление, постановление 560, там указано, что есть у нас группы оповещения. Так, группа оповещения, и там есть сотрудники ТЦК, сотрудники полиции. Сотрудник ТЦК предлагает проследовать в ТЦК, да? Если ваши учетные документы, например, которые у вас есть военно документ, не, ну, данные в них не соответствуют тем данным, которые имеются э, в реестре оберег. В Старшая группа оповещения пропонует, пропонует проследовать до районного территориального центра комплектования. То есть это предложение. То есть они не, вас не берут, естественно, а предлагают вам явиться. Э -э но как они, как они предлагают? Не просто на словах. То, давайте пройдемте, там, проедем и так далее. Да, действительно, они, они, они э, выписывают вам повестку. Э, и тут уже для чего? Для взятия на військовый облик, проходжения медичного огляду для вызначения придатности до войсковой службы, уточнение своих персональных данных, данных, войсково-обликового документа за військово обликовыми данными Единого Державного рее от прозвана киельского резервистов. резервистев и зазначенную мытой громадина на вручается повиска. ну понятно что постановление они это написали но само это постановление и эта трактовка она ну, немножко противоречит закону и другим нормативным актам. это понятно если непонятно, объясню, значит, почему, почему противоречит. Потому что выписать повестку они не могут на месте. Написано, повестка вручается. Но вопрос, а когда же она выписывается, эта повестка, да? То есть вопрос такой, риторический. А мы знаем, что согласно пункту 30 повестка выписывается определенным образом. Тут сначала оформляется. Потом подписывается, ставится печать, вносится номер повестки в тот же самый реестр. Тут не написано, что она выписывается, тут написано, что она вручается. Да? Ну, то есть если цепляться за эти моменты, то, конечно, тут очень много вопросов. В том числе, например, как они могут выдать повестку для, скажем, прохождения медицинского осмотра для медичного я, я медицинского обследования. Если у нас в законе в правилах військового облику написано, что медицинский огляд проводится за решением за решением комиссии, або за решением ТЦК, то повинно бути рішення, сотрудник группы оповещения не может принимать решение о проведении медицинского осмотра. То есть есть такие вот противоречия. Поэтому я советую, как бы там ни было, фиксировать то, что вам оформляется там повестка, то, что они эту повестку оформляют на месте, снимать это на видео и повестку брать. Обязательно ее брать, пусть они тоже у вас фиксируют, пусть они вас снимают на боди-камеру. А потом уже смотреть, что они там написали, что они им выдали вообще, что это за повестка, и является ли эта повестка, является ли это официальным документом. Если есть желание, если вы хотите, чтобы мы продолжили обучение в этом направлении, вы хотите защищать свои права, то записывайтесь на основной мой курс, который будет на протяжении двух месяцев мы будем там обговорить более детально разные засоби правового захисту, там... напрацьовувати навички.